Я лис. Поиграйся. Мне так скучно. Не могу я с тобой играть. Я не приручен. Ах, извини. А как это приручить? Ты не здешний. Что ты здесь ищешь? Людей еще. А как это приручить? У людей есть ружья, и они ходят на охоту. Это очень неудобно. Еще у них есть куры. Именно эти мои хороши. Ты ищешь кур? Нет, я ищу друзей. А все-таки, как это приручить? Это давно забытое понятие. Оно означает создать узы. Узы? Вот именно. Ты для меня пока всего лишь мальчик. Точно такой же, как 100 000 других мальчиков. Ты мне не нужен. Я тебе не нужен. Я для тебя всего лишь лисица. Точно такая же, как 100 000 других лисиц. Но если ты меня приручишь, мы станем нужны друг другу. Ты будешь единственным в целом свете для меня. Ну и я буду для тебя единственным в целом свете. Я начинаю понимать. Была одна роза. Наверное, она меня приручила. Очень возможно. На Земле только чего не бывает. Нет у нее совершенства. Скучная мне жизнь. Я охочусь за курами, а люди охотятся со мной. Все куры одинаковые, и люди все одинаковые. И живется мне скучно. Но если ты меня приручишь, моя жизнь словно солнце зарится. Твои шаги я стану различать среди тысячи других. Заслышав такие шаги, я всегда убегаю, прячусь. Если моя походка заберет меня, то снова я выйду из двери. Пожалуй. Потом, смотри, видишь, вот там поля зрели пшеницы? Я не ем хлеба. Кого сильнее не нужны? Пшеничные поля ни о чем мне не говорят. И это грустно. Но у тебя золотые волосы. И как чудесно будет, когда ты меня приручишь. Золотая пшеница станет напоминать мне тебя. Я полюблю пшеницкого секундера. Пожалуйста. Я не могу, ведь у меня так мало времени. Мне надо найти еще друзей и узнать разные вещи. Я открою тебе один мой секретик. Это будет мой тебе подарок. Зорко одно лишь сердце. Самое главное, глазами не увидишь. Самое главное, с нами не увидишь. Люди забыли эту истину, но ты не забывай. Ты навсегда в ответе за всех, кого приручили. Мы навсегда в ответе за тех, кого приручили. Да, действительно, мы в ответе за тех, кого приручили, должны всегда это помнить. Зрители приручают актеров, актеры приручают зрителей. И наш замечательный коллектив друг у друга всегда всему чему-нибудь учит.